петь. Я люблю, чтобы пели все вокруг меня. И пытаюсь научить своих соколят и всех тех, кто хочет научиться петь. Сегодня в Рыбинске начинается большой фестиваль. 12-й Рыбинский международный хоровой фестиваль имени Владислава Геннадьевича Соколова. Мне очень приятно, что нам помогает администрация города Рыбинска во всех наших проектах, связанных с песней. Почему? А потому что, оказывается, доказано, что если мы поем про город Рыбинск красивые песни, он становится краше. Мы его славим, поем про нашу землю, и она становится лучше. Ведь не зря же раньше наши предки пели про воду, про землю. Она становилась богаче, она отдавала им свое добро и любовь. Вот ради этого проводится и фестиваль. Сегодня в гостях у рыбинцев гости. Вот сегодня вы увидите гостей из Чувашии, гостей из Мордовии, гости из Парижа, одного гостя из Италии, ну и своих немножечко. Ну что, с кого начнем? Давайте с Чувашии. Красив, березовая